кирпичиками матчу. Тут вот без травм все готовы, 10 человек в строю, хорошая атмосфера в команде, выиграли последние три игры, поэтому будем завтра биться на победу. Про какие какие раз Боброва? сказать? Ну, видели мы игру, да, первая игра Боброва была против Николаева, видели мы эту игру, да, ну, тем, тем будет нам лучше. И как атмосфера в команде? Хорошая атмосфера, говорю. Внутри команды все хорошо. Зараз и все-таки там теоретично на самом месте выйти. Как Надо выигрывать каждую игру, надо настраиваться на каждую игру. Сегодня, он, завтра у нас э, Киев, поэтому все мысли и все желания у нас на БК Киев. Вот. тяжелый был выезд в Николаев в плане, я имею в виду, не в плане игры, а в плане именно дороги. Но я думаю, что все восстановились, у нас было время, поэтому подходим во все оружие. <говорит> я даже не сомневаюсь, что настоящие болельщики придут и будут поддерживаться, соскучились по баскетболу. Пусть приходят, уже заканчивается чемпионат, последние игры, потом летом будут жалеть, что не выплеснули все эмоции в последних играх. Жду с нетерпением и желанием.